Ну, Господи, благослови. Мы отправляемся в рулетку. Господи, слава Тебе. Дай мне уразуметь путь повелений Твоих, и буду размышлять о чудесах Твоих. Душа моя истаивает от скорби. Господи, укрепи меня по слову Твоему. Аллилуйя! Я избрал путь истины, поставил перед собой суды Твои. О, Иисус, не пройди мимо. Я прилепился к откровениям Твоим, Господи. Не постыди меня. Потеку путем заповедей Твоих, когда Ты расширишь сердце мое. Укажи мне, Господи, путь уставов Твоих, и я буду держаться его до конца. Вразуми меня, и буду соблюдать закон Твой, и хранить его всем сердцем. Поставь меня на стезю заповедей Твоих, ибо я возжелал ее. Преклони сердце мое к откровениям Твоим, а не к корысти. Отврати, Господи, очи мои, чтобы не видеть суеты. Господи, животвори меня на пути Твоем. Утверди слово Твое рабу Твоему ради благоговения перед Тобою. Отврати поношение мое, которого я страшусь, ибо суды Твои благи. Вот, я возжелал повелений Твоих. Животвори меня правдою Твоею. Да придут ко мне милости Твои, Господи, спасение Твое по слову Твоему. Аллилуйя! Я дам ответ поносящему меня, ибо уповаю на слово Твое. Не отнимай совсем от уст моих слова истины, ибо я уповаю на суды Твои, и буду хранить закон Твой всегда, во веки и веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Буду говорить об откровениях Твоих перед царями и не постыжусь. Буду ходить свободно, ибо я взыскал повеление Твоих. Хвала Тебе, Господи! Буду утешаться заповедями Твоими, которые возлюбил. Руки мои буду простирать к заповедям Твоим, которые возлюбил, и размышлять об уставах Твоих. Вспомни слово Твое к рабу Твоему, на которое Ты повелел мне уповать. Это утешение в бедствии моем, что слово Твое оживляет меня. Гордые крайне ругались надо мною, но я не уклонился от закона Твоего. Вспоминал суды Твои, Господи, от века и утешался. Ужас овладевает мною при виде нечестивых, оставляющих закон Твой. Уставы Твои были песнями моими на месте странствований моих. Ночью вспоминал я имя Твое, Господи, и хранил закон Твой. Он стал моим, ибо повеление Твое я храню. Уделывай, Господи, сказал я, соблюдать слова Твои. Молился я Тебе всем сердцем, помилуй меня по слову Твоему. Размышлял я о путях моих и обращал стопы мои к откровениям Твоим. Спешил и не медлил соблюдать заповеди Твои. Сети нечестивых окружили меня, но я не забывал закона Твоего. В полночь вставал славословить Тебя за праведные суды Твои. Общник я всем боящимся Тебя и хранящим повеления Твои. Милости Твоей, Господи, полна земля. Научи меня уставам Твоим. Благо сотворил Ты рабу Твоему, Господи, по слову Твоему. Доброму разумению и ведению научи меня, ибо заповедям Твоим я верую. Прежде страдания моего я заблуждался, а ныне слово Твое храню. Благ и благодетелен Ты, Господи, научи меня уставам Твоим.
гордость сплетает на меня ложь. Я же всем сердцем буду хранить повеления Твои. Ожирело сердце их, как тук. Я же закону Твоим утешаюсь. Благо мне, что я пострадал, дабы научиться уставам Твоим. Аллилуйя! Закон уст Твоих для меня лучше тысяч золота и серебра. Руки Твои, Господи, сотворили меня и устроили меня. Вразуми меня и научусь заповедям Твоим. Привет. Боящий Тебя увидит меня и возрадуется, что я уповаю на Слово Твое. Знаю, Господи, что суды Твои праведны, и по справедливости Ты наказал меня. Да будет же милость Твоя утешением моим, по Слову Твоему, к рабу Твоему. Да придет ко мне милосердие Твое, и я буду жить, ибо закон Твой – утешение мое. Да будут посажены гордые, ибо безвинно угнетают меня. Я размышляю о повелениях Твоих. Аминь. Да обратятся ко мне боящиеся Тебя, Господи, знающие откровения Твои. Да будет сердце мое непорочно в уставах Твоих, чтобы я не посрамился. Истоевая душа моя о спасении Твоем, уповаю на Слово Твое. Истоевают очи мои о Слове Твоем. Я говорю, когда Ты утешишь меня? Ибо утешение в Сыне Твоем Единородном, который умер на Голгофском кресте, умер за наши грехи. Слава Тебе! Ибо без пролития крови нет прощения грехов. Хвала Тебе! Милости Твоя полна земля, Господи. И какое горе ждет тех, кто сам не спасается и других не допускает. Как был рассеян народ Твой, ибо, слыша ушами, они ничего не поняли, не услышали, и, смотря очами, ничего не видели. Ибо если слепой слепого ведет, оба упадут в яму. Господи, слава Тебе, хвала Тебе. Я стал как мех в дыму, но уставов Твоих не забыл. Сколько дней раба Твоего, когда Ты произведешь суд над гонителями моими? Яму вырыли мне гордые, вопреки закону Твоему. Все заповеди Твои истина. Несправедливо преследуют меня, Господи, помоги мне. Едва не погубили меня на земле, но я не оставил повеления Твоих. По милости Твоей оживляй меня. Навеки, Господи, Слово Твое утверждено на небесах. Истина Твоя, рот и рот. Ты поставил землю, и она стоит. По определениям Твоим все стоит до ныне, ибо все служит Тебе. Если бы не закон Твой был утешением моим, погиб бы я в бедствии моем. Вовек не забуду повеления Твоих, ибо ими Ты оживляешь меня, Господи. Пошли верных Твоих служителей со словом истины, к язычникам, христианам, евреям, мусульманам и буддистам, и всем возвести истину любви, свободы, которой Ты даруешь через Сына Твоего Иисуса Христа. Помилуй нас, Господи, избавь этих людей от этой пропасти тьмы, где они оказались, где разврат, блуд, пьянство, табакурение, наркотики и злоречие. Выведи их оттуда, спаси их, Господи. И об этом молятся их родители, чтобы они не погибли. Ибо их ожидает тьма вечная и огонь негасимый, и чернь неумирающая. Пощади наследие Твое, Господи. Коснись сердца правителей страны, найди их, Владимира, Дмитрия, Дональда, Рамзана, Петра, Александра, Армагена, Иага, Амана. И через них сотвори благое. Аллилуйя. Я видел предел всякого совершенства, но Твоя заповедь, Господи, безмерно обширна. Как люблю я закон Твой, весь день размышляю о нем. Заповедью Твоей Ты соделал меня мудрее врагов моих, ибо она всегда со мною. Я стал разумнее всех учителей моих, ибо размышляю об откровениях Твоих. Я сведущ более старцев, ибо повеления Твои храню. Аллилуйя!
от всякого злого пути удерживай ноги мои, чтобы хранить Слово Твое. Аллилуйя! Богу нашему слава! Во веки веков. Аминь. Просим, приходите, подписывайтесь, будете регулярно получать с нашего канала. Если вам понравилось наше видео, одобряйте, ставьте лайк, а также поделитесь с друзьями о просмотренном в соцсетях ВКонтакте, Фейсбуке, Твиттере, Одноклассниках. Добавляйте в плейлист. Подписывайтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик. Это даст вам возможность узнавать о новых видео, которые обязательно будут выходить на нашем канале. А также смотрите другие наши видеоролики в нашем богатом видеоархиве. Помоги вам Христос. С Богом!